Всем привет! Сегодня мы будем снимать видео. Интересно какое? Тогда смотрите у нас. Не только дома. Показать, что у меня есть. Идемте за мной. Давай. Так, смотрите, у меня такой лизун. Вот такая. Так, смотрите. Вот. Кто такие моды-детки? Они всегда в движении. Показать, какой у меня шар. И тренажер для прыжков Mobi Jumper от Mobi Kids. Я мечтаю стать настоящим мужчиной. Поехали. Смотрите. Всем пока-пока! На следующем видео очень будет интересно, обещаю. Всем пока-пока!